В холодное утро в Южной Англии влажный воздух охватил несчастные ветви старого особняка. Серебряный автомобиль, без тарелок и, по-видимому, брошенный, оставался припаркованный у входа накануне вечером. Нет движения, нет никаких признаков жизни, просто тяжелая тишина транспортного средства, которое казалось забытым. До анонимного телефонного звонка с сильным мужским голосом сломал неподвижность. «Взгляните на эту машину». Внутри нет крови, тел или следы насилия. Но между сиденьем водителя и задним сиденьем черная ноутбука с погоды держала зашифрованную ноты и старинную карту десятилетий, пожелтевшей от десятилетий. Для большинства они будут только бесполезными объектами. Для полиции они были красным вниманием. В британской криминальной истории было связано только одно имя с этим типом карты, и он ушел с радаров более 20 лет после того, как поддержали разведывательные агентства по всей Европе в вопросе. Теперь никто не знал наверняка, вернулся ли он, или он никогда не ушел. Кертис Уоррен родился в суровую зиму 1963 года в Токсе, работнике Ливерпуля, где серый кирпичных стен смешался с накопленным мусором в аллей. Его отец, устойчивый, пришел домой с кровавыми руками и складывался в вести грузов. Его мать, черная женщина из тринитарного происхождения, провела свои дни полы для кожи и стирая одежду богатым семьям, часто без еды, чтобы у ее детей было что-то, чтобы положить на тарелку. Там не было никаких книг, никаких перспектив, только длинные холодные ночи, наполненные историями соседей, прикрепленных к краже или нанесению удара в задней части баров. В этой среде преступность не была исключением, а частью ландшафта, такая естественная, как разбитые окна или очищенные стены. Но Кертис не просто принял эту судьбу. Он смотрел, слышал и записал каждую деталь. В возрасте 15 лет он покинул школу. В 17 лет я мог открыть машину менее чем за полминуты. Я не курил, я не пил, но я точно знал, кто продал, кто несет, а кто будет подчиняться первое давление. В то время как его друзья бродили в поисках бесплатной еды, Уоррен проследил планы овладеть маршрутами, через которые они пробежали. Это не было вопросом необходимости, это был вопрос власти. С раннего возраста он не хотел быть частью системы. Я хотел командовать им. Ее карьера в подземном мире началась не с бизнеса миллионера, а по ночам, как охранники ночного клуба в центре Ливерпуля, где Бас дрейфовал на кружку ножей и угрожающие глаза, которые сопровождали каждую дозу. Там он усвоил два фундаментальных урока: власть рождается от контроля, и лояльность длится только во время течет денег. За кулисами, между хитами в ванной, Уоррен был не просто еще одним приспешником. Он проанализировал, подошел и постепенно сплетал свою собственную сеть. В 1990-х годах, когда британские уголовные группы зависели от европейских посредников, чтобы обеспечить свой бизнес, Уоррен сделал немыслим, он вылетел непосредственно в Колумбию и установил контакт с страшным картелем Кали. Он знал, что, овладев происхождением наркотиков, он будет доминировать всей игре. Никто в Великобритании не был таким смелым, или так холодно. Там не было пустых угроз или выставок. Был достаточно простого взгляда, чтобы соперничали. В подземном мире они назвали его высокомерным, бесстрашным, неприкасаемым. Но цена этой силы была кровавой и неизбежные предательства. Поскольку ваша сеть расширилась через Европу, ссылки начали ломаться. Загрузка исчезла. Подчиненный исчез, не покидая следы. Пришли уведомления, но никто не знал, откуда они пришли. Впервые Уоррен понял, что, чтобы сохранить свою империю, ему придется подготовиться к тому, что он всегда избегал, войны в тени, которую он создал сам. Это был ноябрь 1996 года, в Сассенхайме, тихом пригороде Нидерландов, где роскошные деревни спрятались среди последних золотых клена осени. Но это туманное утро, мир был сломлен. Вооруженная голландская полиция, в совместной операции с Интерполом, окружила особняк с высокими стенами и автоматизированными воротами. Там не было никаких снимков или кражи со взломом. Подход был быстрым и тихим. Внутри они обнаружили, что Уоррен сидит за столом, спокойно пьет, в высоком воротничком свитере и равнодушное выражение. На столе, помимо парящей чашки, была куча документов CIP.
Таградит — европейская карта круга и список рукописных имен с темно-синими чернилами. В спальне безопасные пачки денег в евро, фунтах и швейцарских франках и пистолет Глока, чистый и без отпечатков пальцев. Но то, что заставило полиции испугаться, было подвалом более тонны чистого кокаина, оцениваемого в 125 миллионов фунтов стерлингов. И это не остановилось на этом. Сарай в Роттердаме, менее 80 километров, собирался отправить вторую нагрузку. Если бы операция заняла несколько дней, все доказательства исчезли бы, как утренний туман. Уоррен не оказал никакого сопротивления. Он просто сказал, с безмятежным тоном, как будто получил старые знакомые: «Я думаю, что завтрак будет отложен». Обвинение его не было бы легкой задачей. Все транзакции были кодифицированы, и никто из их людей не осмеливается говорить. Но голландская полиция была дотошной. Благодаря световым аккаунтам, изображениям банкоматов и записям снабжения на близлежащих постах, кусочки головоломки начали вписаться. В течение долгих судебных разбирательств прокуроры восстановили международную сеть торговли людьми, а Уоррен в центре не как обычный босс, а как архитектор правил. Приговорен к 12 годам за торговлю людьми и хранением наркотиков, штраф считался слишком мягким для размера ее деятельности. Однако тюрьма не ослабила его. Напротив, это сделало его еще более страшным. В тюрьме Восвилла, наиболее бдительным в Нидерландах, сохраняла ту же внушительную и расчетную осанку. В 1999 году в общей зоне разразилась бой. Турецкий задержанный, обвиняемый в том, что он вызвал его, был найден неподвижным на полу. Спросил, Уоррен только что заявил: «Я дал ему шанс отступить». Вскрытие показало травму головы как причину смерти, и он получил еще 4 года за непредумышленное убийство. Оттуда никто в тюрьме не осмелился бросить ему вызов. Тогда многие поняли, Уоррен был не просто хитрым преступником. Он был теневым стратегом, способным действовать или ждать в тот момент. В мире, где закон был легким, он легко двинулся в тусклом, без страха. Его арест не закончил расследование. Напротив, это было только начало поиска того, как называли агенты. Империя тени. Система, которая работала почти до совершенства, без бумаг, без имен, без следа. Из документов, захваченных в деревне Сассенхейм, голландская полиция расширила расследование до подозрительных связей: тайные деньги в Роттердаме, небольшие склады в Валенсии, Испания и, прежде всего, анонимные счета на острове Джерси, где банковская система функционировала в качестве идеального защитника для грязных денег. Каждая деталь, какая бы маленькая, приводила к чему-то большему. Уоррен не действовал в одиночку. Это было ядро транснациональной сети, в которой каждая часть играла четкую и незаменимую роль. Его методы были дотошными. Криптографовые телефоны, программное обеспечение для коммуникации, которое самостоятельно разбрасывается после минут использования, почти всегда виртуальные встречи. Даже люди доставки не знали друг друга. Они следовали инструкциям, отправленным сообщением один раз, и сохранили только деньги, ничего более. Основной источник. Кали-картель, страшный Колумбийский союз, неофициальный, но влиятельный партнер. Слухи сообщают, что албанская банда пыталась перехватить маршрут Уоррена в Испании. Менее чем через неделю лидер банды исчез без следа. В вашей квартире короткая заметка: не перемешайте дерзкую линию. Структура организации не отличается от корпорации. Водители позаботились о логистике. Посредники доставляли сообщения в точное время. Инспекторы только проверили правильную сумму, не ставя под сомнение происхождение. И, наконец, чистки, те, кто стер треки или молчание, которые слишком много знали. Когда полиция могла арестовать некоторые подчиненные, почти все оставалось абсолютным молчанием. Никто не просил сократить штраф. Никто не сотрудничал. Некоторые потратили годы в изоляции, не произнося ни слова. Это был самый ясный знак: Уоррен был не только вдохновляющим страхом. Он вдохновил лояльность через доверие и одержимость. За сотни часов допроса никто не осмелился произносить свое имя напрямую.
Они назвали его наблюдателем, боссом или просто его. Но в глазах этих людей было что-то, как будто разговор слишком много может стоить их жизни. И что беспокоило исследователь больше всего? Это были не тонны наркотиков, которые пересекали границы, но число людей все еще верило, Кертис Уоррен был неприкасаемым. В 2007 году, после почти десятилетия в одном из максимальных арестов в Европе, Кертис Кокки Уоррен вышел в свободу. Там не было празднования. Никто не ждал его. Но пресса была там. Все хотели знать, был ли самый известный британский торговец торговцами действительно ухоженным от преступления или просто подготовил триумфальное возвращение. Уоррен не ответил на ни один вопрос. В молчании он шел прямо с самообладанием тех, кто хорошо знал правила игры. Но молчание длилось менее 6 месяцев. В сентябре того же года полиция Джерси, небольшой независимый остров между Англией и Францией, получила информацию о новой схеме торговли марихуаной, связанной с именем Кертиса. Благодаря закодированным разговорам, дискретным знакомствам в кофейках и сети денежных транзакций с посредниками была создана еще более сложная, более дискретная сеть, но с безошибочной подписью. Никто не держал товар, никто не взял на себя ответственность, никто не говорил. И в центре всего был Уоррен. Когда полиция арестовала его, диалог был простым. Вы арестованы по подозрению в большом сговоре. Вы не обязаны что-либо говорить, но ваша защита может пострадать, если вы не упоминаете, когда его спросили, что вы будете использовать позже в суде. Все, что вы говорите, может быть использовано в качестве доказательства. Причины этого ареста заключаются в следующем: с момента его выпуска в прошлом году вы подвергаетесь серьезному приказу о предотвращении преступлений, который налагает определенные ограничения. В рамках национального расследования мы определили, что вы нарушили этот приказ несколько раз. Эта тюрьма необходима для надлежащего расследования и для предотвращения уничтожения доказательств. Уоррен не сопротивлялся. Он даже улыбнулся. Поведение человека, привыкшего к игре. Суждение в Джерси привлекло внимание всей Британии. Прокуроры обвинили его в том, что он является мозгом схемы, чтобы принести более 1 миллиона фунтов на марихуану на торговлю острова, которая, в случае успеха, будет промыть через компании-призраки, прежде чем вернуться в качестве законного дохода. Как всегда, Уоррен объявил себя невиновным. Но на этот раз тесты были тупыми: голосовые записи, план распределения, найденный в ручке, спрятанном в автомобиле, и показания задолженного подчиненного. Результат — 13 лет тюрьмы. Казалось, конец. Но в 2013 году дело прошло удивительный курс. Суд постановил, что конфискация Либрас 198 миллионов — стоимость, которую Уоррен накопила бы на протяжении всей его уголовной карьеры. Один из величайших приказов задержания в британской криминальной истории. Суд был ясен: если бы он не доказывал законное происхождение денег, он заработал бы еще 10 лет тюрьмы. В типичном движении Уоррен отказался платить. Нет переговоров, нет уступок, просто молчание, отбывая ваше предложение. Только в ноябре 2022 года, после почти 14 лет, непрерывных за решеткой, Уоррен был освобожден. В 59 лет многие думали, что его возраст закончился. Но даже после так долго, тень Кки все еще зависала в новостях. Службы безопасности поместили его в специальный список наблюдения и наложили серьезный приказ о предотвращении преступлений «Редкая мера», которая ограничила их финансы, движения, коммуникации и даже заставили его записать свои электронные устройства. Однако через несколько месяцев, в 2024 году, Уоррен снова появился в судах. На этот раз, не для наркотиков, а за нарушение приказа, он был пойман с использованием незарегистрированного телефона и встречи с делом расследования. Еще раз, тонко, превзошел границы. Суд приговорил его к 14 месяцам условно-досрочного освобождения, публичное предупреждение, что даже в старости Кертис Уоррен все еще представлял угрозу. Для многих он был символом холодного и безмольного возраста преступления, в котором власть жила не в насилии, а по усмотрению. Для полиции Кертис Уоррен все еще является именем, которое нельзя поцарапать из черного списка. Будь то свободно или просто ждет следующей возможности.
В 60 лет Уоррен больше не молодой человек, который так же легко сжимал руки полицейских и картелей. Больше не проводит тайные встречи на далеких континентах, и при этом он не скрывает нагрузки за бананами или кофе из Южной Америки. В неопределяемом месте, без записей о трудоустройстве, без видимого финансового движения и без единого интервью с момента его выпуска. Но одна вещь остается неизменной — его имя все еще в списках наблюдения основных европейских разведывательных агентств. И в подземном мире все знают, что для дерзкой игра никогда не заканчивается. Просто изменяет фазу. Даже сегодня его имя возникает в приглушенных шумах в плохо освещенных комнатах для допросов, где агенты обмениваются взглядами соучастия, произносится. То, что пугает, это не то, что он сделал. В конце концов, организованная преступность полна фигур, которые оставили следы крови и амбиций. Истинная загадка — это то, как он выжил более 3 десятилетий во Вселенной, где почти все великие вожди были арестованы, предали или казнены. Мягкий знак К никогда не стрелял. Никогда не терял контроля. И, прежде всего, это никогда не позволяло никому увидеть полную картину своей траектории. Он действительно уходит на пенсию? Или вы просто ждете подходящего времени, чтобы вспять с новой личности, обновленной сетью и еще более смелой игры? Что, в конце концов, поддерживает Кертиса дерзкого, Уоррена живым и неприкасаемым в тени так долго? Некоторые скажут, что это стальная дисциплина, другие делают ставку на такую скважинную защиту, что даже секретные услуги могут разгадать. Некоторые считают, что их выживание связано с чем-то еще более простым — способность исчезнуть до приближения опасности, как призрак, который всегда на шаг впереди. Независимо от ответа, одна вещь наверняка — истории, подобные ему, напоминают нам, что иногда реальность превосходит даже самые смелые сценарии Голливуда. И именно этот вид повествования, извлеченный из реальных файлов, но также удивительно, как и художественная литература, мы будем продолжать исследовать здесь. Следите за обновлениями. Следующий случай может быть ближе, чем вы думаете.